Привет, дорогие друзья, с вами снова я, мистер Пуп Найт и Игорь Крейзи. Мы сегодня будем запускать большие на улице, как я и обещал, но не с Сашей Про, а с мистером Пуп Найт. Да, мы сегодня будем запускать 10 самолетиков больших. Всем по 5. Мне по 5 и ему по 5. И сейчас еще наш брат придет. Кирюха? Да. У него тоже скоро будет канал Кирилл Турбо. Мы уже говорили об этом. И розыгрыш ссылку на себя я вставлю в ВК, ребята, как обычно. И вы получите кинжал, ребята. Это же вообще круто. Да. А в следующем видео мы будем делать обзор на нож-бабочку или керамбит даже. Ну да. И кто хочет, чтобы я запустил его? Видите? Где он? Давай в тень пойдем. Пипец. А то на свете плохо видно все. Ну сейчас не получилось, дорогие друзья, потому что... На, подержи. Он как-то... И сейчас я буду запускать самолетик, ребята. Ребята, вон, смотрите, куда он далеко улетел. Ребята, вот это вообще жесть. Советую только такие же делать. Игорь Крейзи делал на своем канале обзор на них. Вау, ребята, они реально крутые. Они реально крутые, они мне понравились. И вот пришел Кирилл, ну как бы уже турбо. Как бы. И сейчас я попробую запустить сразу 2 самолетика. Нет, и 2 самолетика не получилось. Называем. И, ребята, они впиваются в землю, если их острым уголком. Ну, сейчас попробует Кирилл турбо. Вот, держи. 1, 2, 3. Ой! Где он? А вот он. И у него не получилось, ребята. Как всегда. Сейчас я запущу тот самый самолетик. Вау, ребята. Он что-то не застывает на ветру. Он почти долетел до лавочки. Он дальше лавочки долетел. И сейчас мы попробуем его запустить с горки. И, ребята, мы на горке. Сейчас мы будем запускать эти все 5 самолетиков. И вот они лежат. Ребята, хоть бы они бы не улетели. И сейчас мы их... И вот, смотрите, ребята, сейчас как они реагируют, летают с горки. То есть, вот, ребята. Вот, смотрите. Вау, ребята. Ах ты, он сломался. Сейчас попробуем запустить мой счастливый самолетик. Вау, он плавно вообще, ребята, садится. Ты я. Ну, бегай, бегай. А теперь я. Уже. Ой-ё. А где еще один? Да, вот. Ребята. Они реально плавно садятся. Теперь я. Теперь я. А где еще-то? Вот он. А теперь я. Смотри. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Нет, мне кажется, вон так. Где? Где-то еще один самолетик пропал, дорогие друзья. И на этом все, дорогие друзья. Ну нет, ты чё? Что еще? Давай еще, ты чё? Я еще пустил. Ну давай, Кирилл, турбо запустить. Давай, бери самолетик. Запускай. О, он долетел до... И сейчас я залезу на вот этот вышку и они будут мне подавать. И вот я залез на эту вышку, и сейчас они будут мне подавать самолетик. Один. Сейчас пойдет. Нет, Кирилл. И вот, видите, самолетик. Туда направь.
И тему почему? И он упал, ребята. Ветра мало. Ветра мало, надо было в ту сторону запускать. Как? Он в ту сторону лучше летает, ребята. Он ко мне вернулся. Сейчас мистер Пупнай подаст на... Сейчас я встану и запущу. В ту сторону. В ту сторону. Подойди туда. Ну, он тут. Давай. Вау, ребята. Он долетел реально до подвала. Ребята, я достал этот самолетик. Он вот он. И он так клевый. И мы, наверное, заканчиваем на этом видео. Ну, Давай еще. Еще два. ладно, сейчас Игорь Крейзи еще запустит 2 самолетика. И мы будем...